Поэты века. Век 19, век 21. Петр Вяземский. Русский бог. Нужно ли вам истолкнование, что такое русский бог? Вот его вам начертание, сколько я заметить мог. Бог метели, бог ухабов, бог мучительных дорог, станций, тараканьих штабов. Вот он, русский бог. Бог голодных, бог холодных, нищих вдоль и поперек, бог имени недоходных, вот он, русский бог. Бог грудей и жоп отвислых, бог лаптей и пухлых ног, горьких лиц и сливок кислых, вот он, русский бог. Бог наливок, бог рассолов, душ, приставленных в залог, бригадирш обоих полов, вот он, русский бог. Бог всех саннинской на шее, бог дворовых без сапог, бар в санях при двух лакеях, вот он, русский бог. Глупым полон он благодати, куманом беспощадно строг, бог всего, чего не кстати, вот он, русский бог. Бог всего, что из границы ни к лицу, ни под итог, бог поужине горчицы, вот он, русский бог. Бог продажных иноземцев, к нам зашедших за порог. Бог, в особенности немцев. Вот он, русский бог.